Замена холодного остекления при помощи альпинистов. Меняем холодные однослойные стекла на двухкамерные теплые стеклопакеты. Монтаж стеклопакетов производится при помощи альпиниста со стороны улицы. Данная работа относится к категории повышенной опасности. Работу выполняет промышленный альпинист со специальным удостоверением и профессиональным снаряжением. Дополнительная сложность заключается в том, что мы работаем со стеклом. Это хрупкий товар, габаритный, тяжелый, неудобный в работе. Всем добра, доверяйте работу профессионалам. Парней хоть научился как самочувствие? Нормально? Отличное настроение. Подними.